Такой хороший лес. Едем из города, ездили по делам. Регистратор глючит в машине, но фирма уже не работает, только гарантийные работы. Надо поискать, где это делается. Ремонт регистраторов. Проверю, в этом лесу сейчас можно было проехать. В прошлый раз мы не проехали. Проверю в этом лесу строчки, потому что сморчки здесь крайне редко бывают. Да, классные, изумительные, бесподобные, но, увы, пока я не нахожу. Раньше хоть на тропинке, хоть один какой-нибудь гриб большой-большой стоял. Такие коричневые, жирные строчки. Мы их раньше ели. Сейчас бы я их не стала есть, не хочу. Просто. Но подруги мои любят, я бы им отдала бы. Все равно гуляем здесь. Классные места. Шикардон. Максим, привет. Максим, привет. Максим, тебе привет. Где она? Где? Я не вижу. Нет, какой же тут Максим, как ты их ловишь все-таки? Вот, Максиму привет. Большой. Ой, вот она. Это не лимонница ли? Здесь же капусты нету. И лимонов здесь нет. Улетела высоко. О, порхает как она. Что ей надо на деревьях здесь? Что это она тут делает, а? Ах ты сволочь такая. Тебя и не поймаешь. Ну ладно, не зря приехала. Первая бабочка моя. Вот теперь буду бабочками увлекаться. Вон она куда уже улетела. Угу. Порхает по деревьям. Вот Жанна говорила, что это деревья не испорченные, как я тогда думала, печалилась. Весь лес был в этой ржавчине, все сосны. А у нас сосновый лес хороший, шикарный, большой. А это, она сказала, водоросли такие. Вот так вот. Вот хорошо дружить с умными людьми. Классно. Здесь хорошо в этом лесу. Это лес Телеши, самый любимый лес. Неделю назад мы не смогли сюда проехать, потому что дороги очень грязные, много луж. Они глубокие и грязные. Сейчас более-менее подсохло. И мы сюда пробрались. Но грибов до сих пор нет. И я думаю, что их может и не быть совсем почему-то. Хотя странно. Раньше они были. В этом лесу их было много. Компания в лесу костер жжет. Шашлыки, наверное, жарят. Мужчина молодой, женщина. И ребенок у них там бегает. Какой-то. Ну, шикарно они живут тут. На поляне. Хорошо. Машинка у них вот такая. Если лес сгорит, мы их вычислим. Мангальчик там у них. Народ это Маугли пошел. Ну хорошо, конечно, время провести. Крапивка хорошая есть. В прошлый раз нам удалось еле-еле найти ручья с краю леса. А здесь она хорошая. Поедем дальше. Не нашла я ни один гриб здесь. Да нет, видимо. Да нет пока. Может, еще будут. Ну когда-то там были. Это солнце не достает, но вообще день солнечный. Кое-где. Вот Шишкин красиво писал. А у них и столик там такой. Все хорошо. Жанна, зато я собираю листья одуванчика себе на салат и крапивки уже себе набрала. Ну ладно, мы уходим. Бабочки летают, желтые в основном. Всем пока-пока и до встречи.